мы мечемся. Работа, быт, дела. Кто все же хочет слышать, должен слушать. А на бегу заметишь лишь тела. Остановитесь, чтоб увидеть душу. Бывают в жизни отношения странные. Сегодня вместе, завтра нет уже. А у тебя прописка постоянная. В моей простой, но искренней душе. Запомни мое пророчество. Когда-нибудь, как во сне, страдая от одиночества, ты снова придешь ко мне. Они без слов понимали друг друга. И не было в мире сердец нежней. Он бурно любил, а его подруга любила, быть может, еще сильней. Когда мне встречается в людях дурное, то долгое время я верить стараюсь, что это, скорее всего, напускное, что это случайность, и мне показалось. Вы сущность женщины попробуйте поймите. Перед лицом мужчин в сплошном смятении. Она всегда нуждается в защите, а в тайне мыслит лишь о нападении. Смерть не в силах людей разлучить навек и захлопнуть за ними дверцу. Разве может уйти человек, если он остается в сердце? Вот ты мне все твердишь, что полюбила. Но право же, не слишком ли ты мудрствуешь? Как хорошо, наверное, в жизни было. Коль чувствовала, ты как говоришь, а говорила только так, как чувствуешь.